Всем привет! Сегодня хотелось бы поговорить о сериале «Мир женатой пары». 2020 год, актеры мне все не знакомы. Когда нет известных актеров, думаешь, что будет неинтересно, но не в этот раз. Сюжет настолько увлекает, что забрасываешь все домашние дела. Наверное, создатели сериала прошли через развод, потому что так точно переданы нюансы, переживания, проблемы с детьми после развода. Кратко о сюжете. Счастливая семейная пара. Жена врач, муж бывший актер, сын 12-14 лет, обустроенный быт, жена все и всех контролирует, работает замдиректора в частной клинике, без домработниц ведет хозяйство, муж безвольный слабак, все проекты которого финансирует жена, друзья посмеиваются над ним за глаза, мать мужа лежит в хосписе, лечение, содержание которой тоже лежит бременем на супруге, но она не ропщет. Но в одно прекрасное утро муж, провожая жену на работу, закутывает жену в шарф, на котором жена обнаруживает волос чужого цвета, и этот факт сеет зерно сомнений в преданность мужа. Ну а дальше она нанимает девушку для слежки, которую спасла от побоев друга тирана, и удостоверяется в неверности мужа и тайно начинает готовиться к разводу. В процессе расследования она узнает, что созданная ею фирма для мужа бездействует, сотрудники не получают зарплату, им получен кредит под залог дома, счета компании пусты, но на личном счету мужа саккумулированы 320 миллионов вон, грубо 300 тысяч долларов. Вроде все контролировала, все да не все. В итоге она добивается развода. Он без денег с любовницей, которая беременна, уезжает из города. Но через 2 года он возвращается с женой и ребенком на коне, так как фильм, который он спродюсировал, был успешным. Селится в хорошем доме, который купил тесть, и устраивают вечеринку по поводу своего триумфального возвращения. И с этой вечеринки у главной героини начинается страшная жизнь. Бывший с подачи тестя преследует бывшую жену, добиваясь, чтобы она покинула городок, лишение должности, манипуляции с сыном, в общем, доводят ее до нервного срыва, и она решается на самоубийство. Но ее вовремя спасли, и она, восстав из пепла, добивается крушения второго брака бывшего, тесть лишает всего бывшего зятя от должности до машины. Подведем итоги. Получается, верить нельзя никому, разве что родителям. Подстраховаться на случай развода, оформить брачный договор, чтобы не оказаться с голой задницей на улице. И, как всегда, воспитание детей. Почти всегда в фильмах проблемы детей ассоциируются с недостатком внимания со стороны родителей, которые, естественно, работают в поте лица на благо семьи. И дети должны понимать это с определенного возраста. Тем более сейчас есть чем занять себя в свободное от уроков время. Ну, будут родители сидеть возле своих чад, а кушать-то они что будут? Сын главного героя меня раздражал весь фильм. Воровал у одноклассников — виноваты родители. Просидел всю ночь в компьютерном клубе — виноваты родители. Все был обижен, то хотел жить с отцом. А в финале из-за того, что мать пожалела отца, бросил мать и убежал. Эгоизм беспредельный. Мать переживает и мучается, а ему хоть бы хны. Развод — это всегда сложно, и, как говорят психологи, развод дается сложнее мужчинам. А учитывая полигамность мужчин, хочется предостеречь их от банальных измен. Как сказал главный герой, что когда женился на любовнице, то не почувствовал никакой разницы между первым и вторым браками. Я не знаю точной статистики, но разводы в наше время дело обычное, и кому-то это, может быть, поможет взглянуть со стороны и понять поведение бывшего партнера. Разрушить легко, а построить новые отношения очень сложно. Тем более, что нужно найти не только партнера для себя, но еще друга для своего ребенка и стать другом для чужого. Миссия практически невыполнимая. Но с другой стороны, жить с вечными подозрениями в изменах, не ощущая моральной, а порой и материальной поддержки, терпеть побои — это значит загнать себя в гроб раньше положенного времени. В общем, каждый решает сам, терпеть или не терпеть. И еще я лишний раз убедилась в том, что общение с бывшими всегда раздражает нынешних партнеров, будь то телефонный звонок или встреча по поводу ребенка. В общем, все тонкости подмечены, благо 16 серий, очень увлекательное действие. Присутствуют какие-то такие, знаете, банальные бытовые мелочи, ну, как, например, муж берет ребрышко на ходу, ест и роняет капли жира на кухонный остров, и жену это раздражает, она быстро салфеткой вытирает жир и восстанавливает порядок. Привычка есть любовь. Или любовь становится привычкой, философствуют 2 друга в баре. Наверное, совсем молодым людям это будет неинтересно, а вот людям, пережившим или переживающим драму, это будет близко. И хотелось бы отметить, что корейцы очень похожи на СНГовцев в своей любви к питью, распеванию песен и дракам. Всем рекомендую к просмотру, а вдруг кому-то это поможет избежать ошибок и сохранить хрупкий мир в семейной лодке. Всем спасибо и пока.